можете не попадать в кадр? Что, вы мой гриб снимаете? Это же мой гриб! Чё, ваш? Ну я его ем, видишь, надкушено. Не, я его каждый день по кусочку ем. Подожди, дай поснимать чуть-чуть. Что тебе надо? Я его Что ты ем! делаешь? Отвали, мужик. Через 10 минут приди. Что значит 10 минут? Приди, поснимай. Сейчас я приду, через 10 минут.